Ну, на старте матча мы начали игру хорошо, побежали, забили свои очки, повели в счете, но в второй половине остановились в нападении, подустали немного и дали сопернику убежать быстро от рей, за счет чего они выровняли преимущество и за счет того, что мы нападение слабо сыграли, в третьих и четвертых, четвертых четвертях мало забили, пошли в тяжелую концовку, в результате чего усталость сказалось ему. Счет что-то последние, последние, игры были тяжелые, у нас много поражений, нам уже только победа, мы стараемся на борьбу. Настраивались на хорошую игру, но как бы вторая половина оказалась предопределяющей, мы много своих мячей не забили. Нельзя сказать, что «Динамо» настолько лучше стало играть, почему-то какое-то роковое невезение. Просто мячи, которые обычно забиваем, из-под кольца все промазали. Вот. Тем не менее, поздравляю команду «Динамо». Они старались, молодцы, заслуженно выиграли. А мы сами проиграли эту игру. По мне, единственное, что могу сказать, это то, что ребята собрались, показали свой характер, стержень, так сказать, Игра у нас задалась изначально как-то сильно слабо, мы, мы терялись в защите, мы просто не дорабатывали. В конце, конечно, Благодаря нашим болельщикам мы все-таки смогли собраться, смогли все-таки показать игру. Как бы впечатление, конечно, есть у нас много ошибок сейчас, как оказалось, будем над этим работать, но хорошо, что мужики собрались. Ну, Наконец-то во второй половине ребята начали, я бы сказал, 60% выполнять задачи по защите, и сразу же появились тяжелые броски для Николаева, появился прорыв проваленная первая половина по причине, я не знаю, это уже напоминает мне игру с Одессы Так же самое мы где-то на подъеме и с подъема мы сразу падаем вниз. Слава Богу, сегодня выкатали игру. Победа из победы. Это лучше плохого поражения. Будет нам урок, будем уже на завтра настраиваться. Ну а Николаев на подъеме, почувствовали игру. Тяжело с ними играть, если им разрешать делать все, и проходить, и сбрасывать, и центровые и защитники забивать.